Всем привет, мои дорогие друзья! Я хочу рассказать о самых шокирующих моментах между Чингуком и Тэхёном, но перед этим я должна предупредить вас о важных вещах. Дисклеймер. Данный материал носит исключительно развлекательный характер и никак не желает оскорбить кого-либо. Все, что здесь будет сказано, является исключительно моим мнением. Я не заставляю вас слепо верить в это, примите это во внимание. Сегодня мы поговорим о топ-10 самых шокирующих моментах между Чингуком и Тэхёном. 10 место. Как же их перло и переполняло в тот день. Чингук и Тэхён были такие тактильные, так смотрели друг на друга, просто пожар. Самая важная новость. Тэхён пришел в кафе, наш солдатик. Он в форме. Мне хочется плакать от любви к нему. У него такая милая стрижка. И да, я смирилась, что Чингук нас фотками баловать не будет. Но надеяться это мне не мешает. Девятое место. Это привычка. Рука Чингука просто привычно тянется к талии Тэхёна. Все как всегда. Чингук всегда будет смотреть на Тэхёна такими влюбленными глазами. Восьмое место. Сценический образ и реальная жизнь. Разница так поражает. Это так очевидно. Чингук всегда поддерживает и восхищается Тэхёном. Тэхён сказал: «Я сам выберу себе имя». Чингук ответил: «Да, оно подходит к игре». Тэхён спросил: «Нам повезло? У нас есть ты, который хорош в этой игре». Чингук хвалит Тэхёна: «Ты тоже хорош». Тэхён сказал: «Но у меня здесь прыщик». Чингук снова хвалит Тэхёна: «Твой прыщик тоже классный». Тэхён сказал: «Я уже снял макияж». Чингук отвечает Тэхёну: «Все равно ты номер один». Седьмое место. Тэхёну просто дали микрофон, а Чингук уже трижды мысленно отдал ему свою душу. Он просто очень влюбленный кролик. Шестое место. Когда они смотрят друг на друга, все вокруг словно перестает существовать. Есть только они и их всепоглощающая любовь. Их любовь невероятная. Смотришь на них, и внутри все заполняется любовью. Это была одна из премий «Мама». Тэхён увидел плачущего Чингука и сразу же обнял его. Без лишних мыслей, без планирования, без показухи перед камерами, просто желая утешить того, кто ему ближе всех. Пятое место. Чтобы хорошо выспаться ночью, Тэхёну нужно все подушки в комнате и Чингук.
Мы все прекрасно знаем, что настроение на день зависит от того, с кем ты засыпаешь и с кем просыпаешься. В случае Тэхёна это Чонгук. Обратите внимание на этот момент. Чонгук и Тэхён – телефонные дилеры. Они передают свои телефоны друг другу настолько незаметно, что непонятно, где чей. Немного отвлечемся. Вышел новый клип Тэхёна. Тэхён, как всегда, очень громкий. Наш смелый мужчина, гордимся им. Надо брать пример и тоже ломать стереотипы, а то это общество слишком укоренилось в своих рамках и мешает людям быть счастливыми. Тэхён всегда прекрасно подчеркивает, что любовь не знает границ и не знает ограничений, ведь она превыше всех рас, всех возрастов и всех полов. Обновление Мэлон. Привет, Мэлон, это Тэхён из BTS. Мой сингл уже вышел на Мэлон. Благодаря моему альбому, выпущенному осенью прошлого года, я получил много любви от фанатов. На этот раз я пришел к вам с цифровым синглом. Эта песня в жанре соул, R&B и поп. Это милая песня-исповедь, которая соответствует весеннему настроению. Поэтому, когда речь идет о весенних днях, думаю, будет отлично, если вы сможете насладиться этой песней с теплом в сердце. Подарите этой песне много вашей любви. Это был Тэхён из BTS. Для тех, кто тоже словил вьетнамские флешбеки. Это так мило. На съемочной площадке клипа Friends присутствовал координатор по интимным вопросам. Он помогал актерскому составу ориентироваться в деликатных сценах, в которых присутствовала имитация секса. На нем лежала ответственность за то, как будут выглядеть сексуальные эпизоды в клипе. Отношение Тэхёна к деталям поражает. Новые фото к релизу от СМИ. Тэхён прекрасен. Давайте обсудим потрясающую работу Тэхёна. Он, как всегда, на высоте и говорит о главном. Тэхён одинок в мире, в котором вокруг него пары выставляют на показ свои чувства. Открыто и без страха быть осужденными, ведь в клипе присутствуют и ЛГБТ-пары. При этом парадокс, все счастливы, но при условии, что Тэхён один. А когда он в отношениях, то слишком выделяется от общей массы людей. При этом мир становится агрессивным и враждебным. Всем плохо, тогда Тэхёну хорошо. Очень сильный момент, когда в клипе Тэхён лежит на земле, сбитой машиной, а люди не замечают того, что он истекает кровью и умирает. Одна пара лезет на автомобиль, и это так красноречиво передает то, что людям плевать на чувства Тэхёна, его состояние и боль. Он словно приносит в жертву свою жизнь, в угоду тем, кто хочет видеть его одиноким. Когда он умирает во второй раз, всем также плевать. Люди поглощены своей злобой и ненавистью из-за того, что Тэхён счастлив, и ему опять приходится умирать, не имея возможности быть свободным и счастливым в мире, полном осуждения и агрессии. В
конечном итоге Тэхён остается с собой, с тем, кто скрашивает его одиночество каждый день и является вечным спутником. Песня о дружбе, но в ней не мой крик. Я тоже человек и хочу быть счастливым. Все вспомнили слова Чонгука с его эфира, да? Я тоже человек. И они оба говорят об одном и том же. А еще я помню слова Чонгука на одном из интервью. Вроде он говорил, что Тэхён красив в своем одиночестве. Это больно, что его счастью преграда люди. Другие люди такие же, а свои чувства и эмоции свободно показать не может. От этого хочется плакать. Еще одно новое фото Тэхёна. Новый клип Тэхёна на песню Friends, снятый Сэмюэлем Брэндли, стал самым быстрым клипом, преодолевший отметку в 1 миллион просмотров на YouTube в 2024 году. Тэхён поет в своей лирике. Теперь я перестал притворяться, так что давай поставим конец в друзьях. И мы все прекрасно знаем, о ком эти строки. А еще эта строчка. Друзья не говорят слова, которые заставят друзей почувствовать себя чем-то большим, чем просто друзья. Тэхён сказал Чонгуку: «Я твой друг? Мы не можем быть друзьями». Я так смеюсь. Тэхён всех потихоньку готовит к тому, что в следующем клипе он проснется рядом с Чонгуком. Ну и чтобы не было неожиданностью. Четвертое место. Тэхён так и жмется к Чонгуку. У Тэхёна как кровь кипит. Все в порядке, наверное. Тэхён порекомендовал песню под названием «Ночные птицы». Текст песни. Мы с тобой будем танцевать, ночные птицы. Я просто хочу сохранить это чувство. Мы с тобой в лабиринте. Я просто хочу, чтобы мы держались за то, что имеем. Вся красота, красивые вещи над моей головой. А еще Тэхён сделал движение, как в эйфории. А в песне Чонгука есть такие строчки: «Ты причина моей эйфории, потому что когда я с тобой, я в утопии». Как однажды Чонгук спел Тэхёну: «Ты причина моей эйфории». Чонгук всегда присматривает за Тэхёном, хотя он и моложе. Чонгук Хён Тэхёна. Похожие строчки. Тэхён поет: «Ты не выходишь у меня из головы. А ведь у меня были планы на выходные, но кажется, я вновь проведу их в мыслях о тебе». Снова и снова я зарылся в свои чувства, хотя должен был просто не твоей постели. Чонгук поет: «Ты застрял у меня в голове, запутался в моей постели». Чонгук поднял руку вверх, когда Тэхён начал петь верхнюю ноту. Чонгук всегда радуется любому успеху Тэхёна, как своему. Третье место. Тэхён поет в песне: «Так разве не имело бы смысла, если бы я был твоим, и ты бы мог называть меня своим малышом?»
А теперь вспоминаем, что Тэхён говорил Чингуку. Когда ты делаешь это вот так, ты выглядишь как малыш. Теперь мы будем называть тебя Чингук малыш. Мой малыш Чингук чувствует запахи по ночам. Что бы вы посоветовали Чингуку? Для Чингука сказки, потому что он малыш. Наши неуклюжие комики. Я снова вспомнила это. Вопрос: что является секретом вашей командной работы? Джин ответил: мы очень близки, но мы не переступаем черту, конечно. Если бы мы были слишком близки, мы не могли бы говорить о неудобных вещах. В это время поворачивается Чингук и Тэхён. Тэхён начинает пырять его локтем, а Чингук боксирует на нем. Джин снова говорит: они пересекли черту прямо сейчас. И вот мы послушали песню Тэхёна «Friends». Строчка из песни: как только мы пересечем линию, никто не может отрицать, что мы с тобой никогда не будем. Мы не сможем повернуть назад. Знай, мы никогда не будем прежними. Второе место. Чингук сбивает свои бицепсы, чтобы еще больше поразить Тэхёна. Чингук такой очевидный. Мужчины мыслят и чувствуют совершенно не так, как женщины. Когда мужчина начинает встречаться с предметом своих воздыханий, он обязательно проходит 7 этапов до того момента, как окончательно полюбит избранницу. Я не буду озвучивать все стадии. Я лишь оглашу ту, которая нам важна для понимания ситуации. Это 4-я стадия, павлин. До этого мы уже немного говорили об этом, но давайте поговорим еще немного. Этот период нравится объекту симпатии больше всего. Именно на этапе павлина мужчина раскрывается во всей красе. Он очень старается показать, какой он заботливый, мужественный и надежный. В это время мужчина рассказывает о своих планах, начинает дарить подарки, назначает свидания, пишет сообщения и показывает свою силу и надежность. Рядом с таким мужчиной любая чувствует себя особенной. Пока мужчина павлинится, он потихоньку влюбляется в объект симпатии. Затем наступает 5-я стадия. Первое место – ревность. Тэхёна попросили поцеловаться, но посмотрите на реакцию Чингука. Чингук обозначил свое. Похожий момент. Тэхён касается плеча Джина. Чингук видит это. Улыбка мгновенно исчезает с его лица. Чингук выглядит немного нервным. Он елозит по дивану. Тэхён тоже ревнует. Тэхён сразу замирает, когда Чимин кладет руку на голову Чингука. Ему это на самом деле не нравится. На этом я заканчиваю свой топ. Обязательно дождитесь продолжения. Пока!